Приветствую всех, кто смотрит это видео. Сегодня у нас Passat B6. Сегодня у нас слесарные работы. Будем менять ступицу переднюю в сборе с подшипником. Начнем. Ну, для начала сделаем некоторую подготовку. Защитим места, которые мы можем замарать. Это у нас руль, потому что дальше можно будет замарать руль, так как руки будут грязные, а руль придется крутить, возможно. Так, ну вот, руль замотали. Также защитим крыло на всякий случай. Ну, защитили крыло. Наверное, многие скажут, зачем это надо. Ну, просто бывают случаи, ну мало ли, соскочит ключ, еще что-то, чтобы не поцарапать случайно крыло, всю поверхность, которая находится рядом с ремонтным местом. Лучше перестраховаться. У меня, конечно, никогда такого не было, что что-то где-то попортилось, поцарапалось, но я думаю, что лучше перестраховаться. Так, у нас под замену ступицы левая и передняя. Снимаем колпак. Дальше ослабляем болты колесные и ослабляем болт крепления ступицы. Ну, то есть вот центральный болт, который крепит гранату к ступице. На ступице у нас 12-гранный болт на 24. Все, ослабили. Теперь колесные ослабим. О, колесо сняли, можно поднимать машину выше. Откручиваем суппорт. 2 болта на 21. Открутили суппорт. Подвешиваем его на проволоку, чтобы не повредить тормозной шланг. Далее снимаем тормозной диск. Здесь один болтик. Не знаю, видно, не видно. Один болтик. Торекс на 30. Если диск у нас не слазит, можно немножко отбить его молотком вот по этой части. Только ни в коем случае не по самому диску, ни с обратной стороны. Ни в коем случае молотком туда бить нельзя, чтобы не повредить диск. Только вот по этой части отбить, и тихонечко он слезет. Так, далее откручиваем шаровую. Можно открутить верхнюю гайку одну, потом ее выбить вниз. Можно открутить 3 гайки. 3 гайки. И опустить рычаг. Открутили шаровую. Она сидит тут на конусе. И, в принципе, нетрудно вылазится. Далее достаем болт центральный ступичный и достаем гранату наружную из ступицы. Достали гранату. Осторожно доставайте, чтобы не повредить шлицы. И все. Теперь остается открутить ступицу. По периметру 4 болта с обратной стороны.
4 болта. В общем, не получилось у меня открутить болт крепления ступицы. Пришлось снять стойку целиком. По-другому никак. Приварился колесный болт к болту, который вот тут вот стоял. И вот только таким образом один болт выкрутил. Остальные выкрутились так, но все равно с очень большим трудом. Ну, раз уж сняли стойку, прямо на снятой стойке и поменяем ступицу. Сейчас надо будет вот эту ступицу выбить. А там, скорее всего, тоже сидит хорошо. И поставить новую. Вытащили ступицу. Здесь все закисло. Немножко молоточком постукали по задней стороне ступицы через головку, и она вышла. Теперь здесь нужно все зачистить и поставить новую ступицу. Поставили новую ступицу. Болт поменяли, который варили. Вот так вот красиво все у нас. Ставим стойку на место. Стойку поставили. Теперь собираем все обратно. Рулевой наконечник, шаровая тяга, стабилизатор поперечной устойчивости, граната. При установке суппорта обязательно смазываем направляющий суппорта. Все собрано. Ставим колесо, и ступица поменена. Думаю, будет кому-нибудь полезен этот ролик.